Если человек чихнул во время того, как брал омовение, нужно начать сначала или можно продолжать? Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Это от чихания не только омовение, даже намаз не портится. Это продолжит свой намаз. Омовение тоже продолжит. Там нету никаких проблем, нету от чихания. Только скажет альхамдулиллах, если рядом кто-то ему, чтобы ответили ярхамукаллах. А так, даже не надо заново начинать. Продолжить свое омовение. Омовение, это чихание даже намаз не портит, не только омовение. Аллаху алям. А вот, шейх, откуда вообще берутся все вот эти моменты, которые усложняют религию? Что если там чихнул, или без платка лег спать, или без головного убора в туалет заходить? Это берется, есть в книгах эти вещи. Именно без головного убора в туалет нельзя заходить. Такие вещи написаны есть. Без платка ангел нельзя, это есть. Но это чихание или такое. Бывает, люди сегодня ислам приняли. Они не знают, что можно, что нельзя. Сейчас им возможность легче стал вопрос задать. Мы думаем за то, что ты уже, например, сколько лет в исламе. Например, я сколько лет родился в исламе. Нам интересно, это такой интересный вопрос, если приходит. Может быть, этот человек этот вопрос и не знает, потому что он вчера только ислам принял, может быть. Из-за этого, даже если тебе мне этот вопрос кажется странным, для других людей это вопрос значения имеет. Из-за этого мы должны, кто какой вопрос не понимает, ответить. Это выявляется то, что ислам он долго не был, только пришел ислам, хочет уточнить, да или нет. Я именно почему интересуюсь. Зачастую очень много таких вопросов бывает, и вы сами тоже говорили, что этого как бы в исламе нет, и это такие вещи, которые людям усложняют соблюдение религии, и они уже появились после, что это как бы или предрассудки, или нововведения. Нет, не предрассудки, например, некоторые стараются, чтобы как-то здесь более хорошо делать. Например, есть суфийских шейхов, как ты сказал, они не берут рухсы. А облегчение не используют? Они даже масху не делают, они снимают обувь, ноги моют. Хотя у них носки не имею в виду, даже кожаная обувь. У них есть лучше, там масху не делают, лучше это снимать, используют. Некоторые стараются, думают, говорят, мой дедушка или отец, например, так говорят, когда женщина менструация, этот месячный находится, он вообще такую еду не кушал. Это хвала, это не хвала, это просто ты делаешь трудности в том месте, где нас Аллах даже не обязал эти трудности делать. Бывали, думаешь, некоторые думают, чем труднее, тем аджр больше. Да, чем труднее, тем аджр больше, если эта трудность тебя заставляет делать ваджиб. Например, я стоять не могу, но держу, стоюсь. Но если сижу, все равно молюсь, хоть мне больно. Тогда аджр мне больше. А так, когда я, например, могу легче делать, и ибада спокойно делать, его затруднять. Сам себе усложнять. Например, я могу при температуре, нормальной температуре дома молиться. Я открываю окно, дома создаю минус какой-то градус, чтобы холодно молиться, аджр больше получать. Такой трудность аджр не получает. При пророке, саллаллаху алейхи вассалям, один человек под солнцем стоял и ураза держал. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, что он делает? Он сказал, он назур сделал, говорит, не сидеть, под солнцем стоять и ураза держать. Он говорит, скажите ему, пускай под тень тоже пойдет. И сядет, и свой ураза продолжит. Ураза, да, это хорошая вещь. И Аллах говорит, богат от наказания такое-то душу, имеется в виду. Это наказание, это не ибада, просто под солнцем стоять мы аджр не получаем. Сам тебе даже, когда есть тень, зачем под солнцем стоять? Если ты можешь стоять, зачем стоя делать, когда тебе не говорит ни Аллах, ни пророк, саллаллаху алейхи вассалям. А ураза это хорошая вещь. Это говорит, пусть продолжит свою уразу. Да, если горячий этот жаркий день, нету места под тень попасть, тогда ураза держит, да, аджр больше получится за то, что ты трудности больше испытал, жажда больше испытал. Или если ты в поле работаешь. Да, если ты в поле работаешь. Еще что интересное бывает, хадж едут, пешком хадж поехал. Как? Все вещи автобус за ним идет, люди пешком идут. За это аджра больше нету. Сам себе узнаешь, зачем ты пешком ходишь, когда рядом с тобой автобус? Что интересно, автобус вещи. Все так, хадж поехали, я помню, в 90-х годах. Автобусы все их вещи есть. Сам пешком идут, за ним автобус идет. Зачем? Да, если у тебя деньги нету, автобус есть.
самолет сесть. Ну, все равно ты вышел хадж, за то, что тебе деньги мало, пешком поехал хадж и по дороге работал, зарабатывал и дальше ехал, да, тогда ты аджр больше получишь. За то, что тебе не было и заработал и пошел. А когда у тебя есть деньги, и пешком, чтобы люди сказали, какой-то человек пешком хадж сделал, это показуха даже. И за это даже аджр ты не получишь, за эту трудность, Аллаху алям.